Всем привет! Сегодня будем играть в игру Метель за Алан. Сегодня работа немного за... Это потом прочитайте, когда поставите на паузу. Берем отмычку, сразу открываем. Нужно выбираться отсюда. Ищем молоток. Так, я нашел болторез. Только я не помню для чего он. Ищем молоток. Нашел. Твою же мать! Блин, почему так громко? Успеем взять изоленту. Главное, чтобы он не заметил, что я Все, вылезала теперь с сидим клетки. тихо. О, здравствуйте. А? Что? Так, Что погоди-ка. случилось? Скажи мне. Что-то здесь не Что? так. Что? Что такое? Что не так? Что не так? Скажи. Видимо, Вот показалось. и отлично. Продолжаем. Так, цифры. 8, 4, 3, 5. Вводим. 8, 4, 3, 5. Блин. Почему же он шумит? Я не должен. Я, кстати, тихо сидит. Оп-оп-оп. Здравствуйте, А? господин. Так, погоди-ка. Опять что-то случилось. Что-то здесь не Что? так. Тебе ж показалось. Я ж говорю. Видимо, показалось. Продолжай. Почему не работает? Да блин. Ну, это подсказка. Я не знаю, что делать. Я не понимаю, почему у меня звоночек шумит. Ну, снова здравствуйте. А? Так, Да, опять погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну что, говори. Ай, залагала. Сейчас, я вылетела. Блин, у меня вылетело. И что делать? Так, я сейчас видео на паузу поставлю и... Все, я вернулся. Далее также я узнал, что можно было взять предмет пилка по металлу. Может, как мы ей можем как-то взаимодействовать со звонком? Нет. Для чего же она нужна, интересно? Может, для вот этого? Ладно, потом разберемся. Вводим код. Он у нас 8, 4, 3, 5. Восемь, 4, 3, 5. Да почему? Что нужно сделать, чтобы она не работала?
Так, погоди-ка. Что опять? Что-то здесь не так. Кто включил панель управления? Не могу, я так испугался. Не надо, пожалуйста. Меня жестко жмахнуло током. Блин, отмычка закончилась. Нужно посмотреть. Ну, напишите в комментариях, что делать дальше, потому что я просто не знаю, что делать дальше. Давайте я с вами прощаюсь в следующей серии. Напишите, что делать в комментариях дальше, потому что я не знаю, как отключить этот звонок. Все, давайте всем